Глава 237. Это был звук, с которым ломается клинок оружия. Все торопливо перевели взгляды наверх, увидев, что Эмин в руках Хуачена цел и невредим, тогда как меч безликого Бая от удара со звоном сломался пополам. Глаз Эмина продолжал непрестанно вращаться при виде принца, словно возможность проявить себя перед селянем доставляла ему удовольствие, сравнимое с вознесением. Хуачен рассмеялся и беззаботно произнес: «Все хорошо. ГГ, не стоит беспокоиться». Затем вновь спросил безликого Бая: «С какой стати мы должны о тебе помнить?» Тот недовольно фыркнул, а советник, боясь, что Хуачен разозлит противника, не выдержал и вмешался: «Молодой человек, излишняя дерзость в словах ни к чему». Однако следующая фраза Хуачена оказалась еще более дерзкой. Одной рукой держа саблю, он заносчиво наставил острие на безликого Бая и усмехнулся: «Все-таки, говоря на чистоту, ты всего лишь вредный старикашка, полный зависти, и не более того». На сей раз не только советник не нашел в себе сил пожурить Хуачена за фальшивую улыбку, даже Фэн Синь и Му Цин потрясенно застыли. Этот демон поистине бесстрашен. Кто бы посмел сказать подобное перед любым из этих двоих Цзюн У и безликим Баем, но все же нельзя не признать, что только Хуачен решился бы на такую дерзость. Поскольку он, наверное, был единственным, кому ни Цзюн У, ни безликий Бай после этих слов не могли ничего сделать, Му Цин, сам спустившись со спины Фэн Синя, прошел несколько шагов и пробормотал: «Неудивительно, что в прошлом, когда дело касалось собирателя цветов под кровавым дождем, Цзюн У всегда говорил, что встречи с ним следует по возможности избегать, чтобы не сталкиваться с этим демоном». Неожиданно перед клинком Эмина возникла белая тень. Селянь острым зрением разглядел, что это такое, и предостерег: «Сань Лан, не убивай его, это ведь дух нерожденного». Раз принц разглядел духа, разумеется, и Хуачен увидел тоже. Острие сабли повернулось, повинуясь велению хозяина, сменило рубящий удар на отбрасывающее движение плашмя, и белая тварь отлетела далеко прочь. Фэн Синь, зрачки которого мгновение назад сузились до точек, наконец пришел в себя, увидев, что дух нерожденного цел и невредим. И сразу выкрикнул: «А ну, быстро сюда!» Хуачен отбросил духа прямиком в его сторону, и Фэн Синь даже попытался взять создание на руки, но дух, на голове которого и без того жидкие волосики встали дыбом от выкрика Фэн Синя, издал утробное рычание и принялся в бешенстве кусаться, никак не позволяя себя схватить. Фэн Синь, не выдержав, гневно выругался: «Твою ж мать! К нему так и жмется, а при виде меня сразу кусается. Кто тут, в конце концов, твой отец?» Неожиданно Му Цин произнес: «А ты разве признавал его своим сыном? Хоть раз назвал его по имени как положено?» Фэн Синь застыл от этих вопросов. Я тем временем, селянь, не в силах наблюдать за битвой и бездействовать, быстро бросил им двоим: «Будьте осторожны, а я поднимусь выше посмотреть». Му Цин тихо ответил: «Тебе самому следует быть осторожным. Не забывай, что на тебе две». Селянь на мгновение замер и невольно дотронулся до шеи, где нащупал ту самую проклятую кангу. Но принцу по какой-то причине казалось, что безликий Бай не станет угрожать ему при помощи канги. Времени на лишние разговоры не было, он бросился вперед по мосту. Ожесточенная битва между двумя фигурами красной и белой была в самом разгаре, и принц, оценив обстановку, решил, что сейчас не стоит опрометчиво к ним присоединяться. Жайо взвелась в воздух и притянула к селяню советника. «Наставник!» «С вами все хорошо, советник», стерев со лба холодный пот, ответил: «Все в порядке. Если с вами все в порядке, почему вы так сильно вспотели?» «Все из-за этого негодника, собирателя цветов под кровавым дождем. У него язык без костей, напугал меня до смерти». Послышался удивленный вздох со стороны Фэн Синя и Му Цина. Селянь поднял голову и увидел, что рука безликого Бая повисла. Он был ранен. Перевернув ладонь, белый демон взглянул на окровавленные пальцы и вздохнул, затем с улыбкой произнес: «Уже много лет я не встречал того, кто мог бы нанести мне подобную рану». Селяня посетило недоброе предчувствие. Наставник, он рассержен, советника можно было назвать единственным в мире человеком, который хорошо знал безликого Бая, и он ответил: «Нет, хуже». Он обрадован.
Помолчав, безликий Бай повернулся к Хуачену и с явным интересом спросил: «Это изогнутая сабля сделана из твоего потерянного глаза?» Хуачен, разумеется, не собирался отвечать, но вот Селянь почувствовал, как сердце резко подпрыгнуло. При первом же взгляде на Эмина принц понял, что это необычное оружие. И примерно догадался, что оно, возможно, создано из утерянного Хуаченом глаза. Но безликий Бай задал вопрос столь уверенно. «Неужели это правда?» Советник, чуть нахмурившись, помолчал, затем вдруг сказал: «Я вспомнил». «Что вы вспомнили?» «Я вспомнил, что слышал об одном случае. Несколько сотен лет назад на горе Тунлу появился ожесточенный призрак». Муцин вставил фразу: ожесточенных призраков на гору Тунлу заявлялось по меньшей мере несколько десятков тысяч, а то и больше. «Не надо перебивать!» — прикрикнул советник. Этот призрак только появился на горе, был очень молод и к тому же уже почти рассеялся, добравшись сюда, но по какой-то причине все же упорством достиг цели. Селянь сам не знал, отчего его сердце забилось как бешеное. Почти рассеялся. Почему, должно быть, получил серьезное ранение, его душа разбилась на части, но сознание оставалось ясным. Он все плыл вперед и непрестанно повторял: «Я не оставлю, я тебя не оставлю». Возможно, так проявилось его предсмертное желание. Как бы то ни было, в то открытие горы Тунлу произошло нечто непредвиденное. Услышав фразу «я тебя не оставлю», принц почувствовал, как его сердце смягчилось и в то же время горестно сжалось. Принц спросил, что именно произошло. Здесь собрались не только демоны, но и живые люди, которые попали сюда по ошибке. Что? На горе Тунлу повсюду одни темные твари, простым смертным сюда дорога закрыта, только если какой-то демон не берет их с собой в качестве съестных запасов. Но тот призрак по какой-то неизвестной причине много дней уводил этих людей от опасности, вероятно, даже не осознавая, что творит. В конце концов, другие демоны, с десяток тысяч, все-таки окружили их, не оставив пути к отступлению, и готовились сожрать всех разом, и людей, и того призрака. Селянь знал, что тем одиноким блуждающим призраком был Хуачен. Что случилось потом? Был какой-то способ спастись, был. Создать кровавый артефакт и пробиться с боем. Муцин, не удержавшись, вставил: но самая надежная жертва для создания такого артефакта — это те самые, попавшие в смертельную ловушку живые люди. Фэн Синь и Муцин перевели взгляды на Хуачена, который сейчас был сосредоточен на битве с безликим Баем. Неужели он? Селянь тоже задержал дыхание. Советник же кивнул: да, он решился. Лица Фэн Синя и Муцина в тот момент невозможно было описать словами. Селянь, однако, не шевелился, ожидая продолжения рассказа. И действительно, советник добавил: он решился, неожиданно впал в безумство и вырвал себе глаз. Тот призрак хотел напасть на живых людей, но почему-то в последний момент остановился, не тронув никого. Вместо их жизней он принес в жертву собственный глаз, который и стал основой для кровавого артефакта. Он уже находился на последнем издыхании и должен был окончательно исчезнуть после столь серьезного ранения, однако произошло обратное: он, напротив, окончательно пробудился, словно что-то его воодушевило. Не знаю, какой темный артефакт он создал, но в той битве он вышел победителем. Кроме того, после случилось кое-что весьма необычное. Селянь, с трудом приводя эмоции в порядок, проговорил: что же, говорят, после той битвы с небес спустилась небесная кара, которая ударила по горе Тунлу. Понимаешь, что это значит? Стоит ли объяснять, раз небеса не спаслали небесную кару, следовательно, на горе Тунлу появился некто, достойный вознесения. Селянь, схватив советника, спросил: кто? Кто вознесся? Я лишь слышал об этом от других. Но в чертогах верхних небес нет чиновника, который пришел с горы Тунлу. И либо услышанное мной совершеннейший вымысел, либо тот вознесшийся спрыгнул с небес по своей воле, отказавшись от небесных чертогов. Муцин, не в состоянии принять услышанное, поразился: вознестись, будучи демоном. Неужели подобная правда возможна? Кроме того, он отказался от вознесения и сам спрыгнул вниз.
Это точно был он. Только очутившись на горе Тунлу, он ведь еще не стал непревзойденным. И вот так взять и спрыгнуть. Он что, совсем ничего не смыслит в жизни? Почему он, в конце концов, так поступил? Почему пошел на подобный шаг? Неожиданно Селянь услышал вздох безликого Бая. «Синьлэ, у тебя есть один очень верный последователь». Почти в то же мгновение треснувшая маска скорби и радости вдруг очутилась прямо перед глазами принца. Селянь никак не ожидал, что безликий Бай способен за короткий миг оказаться к нему столь близко, в его зрачках четко отразился облик демона. Жайо, словно испуганный зверек, взвелась в воздух, собираясь атаковать, но в результате все же отступила. Нельзя винить ее, Жайо всегда была очень умной, Лента сразу оценила, что ее попытка не возымеет действия, и по своей воле отказалась от затеи. Безликий Бай, похоже, улыбнулся, потому что трещина на его маске сделалась шире. Еще миг, и клинок Эмина оказался возле его горла. Но опоздал, демон уже исчез. Затем вдруг вновь появился над самой высокой точкой небесного моста, где полотно и обрывалось, поднял руку и произнес: «Не стоит волноваться, я лишь забрал то, что принадлежит мне». В его руке оказался полностью черный, подобный холодный как лед яшме длинный меч, вдоль клинка которого по центру проходила серебряная полоса. Селянь неосознанно завел руку за спину и понял, там больше нет Фансиня. Фансинь когда-то был мечом наследного принца Уюна. И безликий Бай вернул свое оружие. Один обломок, еще один, еще. Белая словно кость маска осыпалась по кусочкам и в итоге окончательно слетела, обнажив спрятанное за ней лицо. А траурные одеяния занялись пламенем и обернулись белым доспехом. Безликий Бай, наконец, снял свою маску и превратился в Цзюню. Все свидетели тому настороженно задержали дыхание. Не было нужды строить догадки, и без того ясно, что в этом воплощении он стал еще сильнее.